Всем привет, мои дорогие. Давайте посмотрим. Стучит гремит, двери открывают. Для тех, кто будет меня смотреть. Стучит. Император. Мужчина, либо это вы, либо ваш мужчина, женщина. Мужчина, возможно, ворвется в вашу жизнь. У кого-то уже он есть, но какие-то события будут с ним связаны точно. Гремит. Солнышко, рассвет. Может быть, дети с этим мужчиной, да? А может быть, его эгоизм. Уточню по солнцу, что тут у нас. Карта победителя. Ну, здесь карта победителя. Все сказано. Все просто. Понимаете, если были какие-то сложности, выходите из этих сложностей и будете победителем во всех сферах, да, особенно если связано с вашим высшим я, да, если смотрит на меня мужчина, и если связано с вашим мужчиной, да, будете на коне. Так, дверь открывает, шанс какой-то, шанс на благополучие, шанс на новое начинание, шанс на гармонию, шанс на стабильность, на финансы, на любовь и так далее и тому подобное, да.